Ну и вот, nu lūk, наступает ответственный момент. Šis atbildīgais mirklis. И мы любезно приглашаем на нашу сцену aicinam uz savu skatuvi pastora церкви Strong Tower. Draudz mācītāju. Pastor Jeffrey. Mācītāju Jeffrey. Welcome. Laipni lūgt. И его прекрасная жена. У меня принчигая сева. Кстати, ее зовут Никола. Меня зовут Никола. Я был очень удивлен. Es biju ļoti izbrīnīts. Pastor Jerry и Никола. Mācītājs Jerrys un Nikola. Вообще хороший бренд. Labas Welcome. Brands. Laipni lūgti. Greetings, new generation. Я приветствую вас, новое поколение. It's good to see you. Приятно вас снова видеть. I have been looking forward to being back here in Riga. Я все не мог дождаться, когда же вернусь снова в Ригу. I had such an amazing time here last year. В прошлом году я здесь так прекрасно провел время. I want to say a big thank you to Pastor Alexei and Pastor Olga. Я хочу сказать большое спасибо пастору Алексею и пастору Ольге. Thank you for your generous invitation and your warm hospitality. Спасибо за ваше щедрое приглашение и за ваш добрый прием. I believe that God has given us a divine connection. Я верю, что Бог дал нам божественную связь. There's some people that you know in the kingdom. Есть некоторые люди, которых ты знаешь в царстве. And there's others that you can go to war with in the kingdom. А есть другие, с которыми можно пойти на войну в царстве. I feel like they are friends that help us to fight in the kingdom. Я верю, что они это те люди, с которыми мы можем вместе воевать в царстве. So that we can see the promises of God come to pass in our day. Чтобы мы смогли увидеть, как обетования Божьи исполняются в наше время. Why don't we give God thanks for this wonderful couple that God has blessed you with? Я хочу, чтобы мы подарили славу тем людям, которые Бог благословил вас. Thank God for their leadership and their sacrifice. Слава Богу за их жертвы и за их for their example and for their faithfulness. За их верность и за их лидерство. Amen. Amen. Last year when I came, в прошлом году, I had such a wonderful time that I said the next time that I come, я так хорошо провел время, что сказал, когда я снова приеду, I have to bring my girlfriend. Мне обязательно нужно привести мою возлюбленную. My girlfriend and I have been together for quite a number of years. How many? I didn't say. Моя возлюбленная и я довольно долго уже вместе. We met when we were teenagers. Мы встретились, когда были подростками. I remember the first time I saw her. И я помню, как впервые я ее увидел. My eyes got big and my mouth dropped open. Мои глаза расширились и челюсть упала. That was when we were in college. Это было, когда мы были в колледже. And then I asked her to marry me. И потом я предложил ей выйти за меня замуж. And this year we'll be celebrating 24 years of marriage. И в этом году мы празднуем 24 года совместной жизни. I'm going to ask her to come up and just say hello to you. И я хочу пригласить ее, чтобы она подошла и поздоровалась с вами. We have three children. У нас трое детей. Our oldest is 21. Старшему 21. Our second oldest will be turning 19. Среднему будет 18. And our son will be turning 11. И нашему сыну будет 11. 21. 21. 19. 18. And 11. И 11. Why don't you say hello? We bring you greetings from Virginia. Мы приветствуем вас из Вирджинии. Thank you so much. Спасибо вам большое. For having us here. За то, что пригласили нас сюда. It's our honor. Это большая честь. To help you pray. Помочь вам молиться. And see God's kingdom. И видеть, как Божье царство. Right here in Latvia. Прямо здесь, в Латвии. God bless you. Приходит. Бог да благословит вас. I always preach better when I get a kiss just before I read the scripture. Я всегда лучше проповедую после поцелуя. I like what I feel in the room.
Мне нравится то, что я чувствую в этом месте. I can feel the stirrings of Jehovah in the room. Я чувствую Джехова на этом месте, Иегову на этом месте. I feel like God is in the midst of us. Я чувствую, что Бог посреди нас. And the Bible declares that when He is in the midst of us. И Библия говорит, что когда Бог посреди нас. He is mighty to save, heal, and deliver. Он силен, чтобы спасать, освобождать и исцелять. I believe God wants to save Latvia. Я верю, что Бог хочет спасти Латвию. God wants to heal Latvia. Бог хочет исцелить Латвию. And God wants to deliver Latvia. И Бог хочет освободить Латвию. Do I have anybody that believes that with me here today? Кто-нибудь верит здесь со мной сегодня? Yeah. I like the fact that we've come to pray. Мне нравится тот факт, что мы собрались, чтобы молиться. Because we have a promise when we pray. Потому что у нас есть обетование, когда мы молимся. That the effectual fervent prayer of the righteous. Что сильная молитва праведника. Will avail much. Сможет многое. I'm expecting much. Я ожидаю много. Because we are praying here tonight. Потому что мы здесь молимся. The Bible says that when the righteous pray. Библия говорит, что когда праведник молится. Much will happen. Многое произойдет. And when I look out over this crowd. И когда я смотрю. I see righteous people. Я вижу здесь праведных людей. For the Bible declares we are the righteousness of God in Christ Jesus. Потому что Библия называет нас праведниками во Христе Иисусе. If you're glad that we are righteous in Him, just give the Lord a shout and a clap right there. Если вы рады, что мы праведность Иисуса Христа, воздайте Ему славу. Аллилуйя! I want to get right back into prayer in just a few moments. Я хочу, чтобы мы вернулись в молитву через несколько мгновений. But I believe God gave me something for you tonight. Но я верю, что Бог дал мне что-то для вас. That will add some strength to our prayer. Что добавит силу нашим молитвам. And will stir and activate our faith. И возбудит и активирует нашу веру. To believe God over this land. Чтобы верить Богу насчет этой земли. And so if you have your Bible. И поэтому, если у вас есть Библия. Turn to Hosea chapter 6. Откройте Осию, 6 главу. And verse 11. И 11 стих. Hosea 6. Осия 6. And verse 11. 11 стих. We'll start there. Мы начнем оттуда. And then we will go to 2 Samuel. И потом мы отправимся во Второе Царство. 2 Samuel. Второе Царство. And when we get there, we'll look at verse 23. И там мы посмотрим на 23 главу. Pastor Alexei has blessed our church many times. Пастор Алексей много раз благословлял нашу церковь. Every time he comes, our church is excited. Каждый раз, когда он приходит, наша церковь восхищается. He always has a great word from the Lord. У него всегда великолепное слово от Господа. But we love to see his passion in the spirit. Но мы любим видеть его страсть в духе. He always has such great joy and excitement. У него всегда такой большой восторг и радость. I don't think I've ever seen Pastor Alexei with a sad face. Не помню никогда, чтобы видел пастора Алексея с грустным лицом. He always has a laugh and a smile. У него всегда улыбка, он всегда смеется. But his face was different this time when I saw him. Но его лицо было другим в этот раз, когда я его увидел. Church, когда мы зашли в церковь, I was looking for Pastor Alexei. Я искал пастора Алексея. I said, he's gotta be here somewhere. И я говорю, он где-то здесь должен быть. This is his church. Это его церковь. Where's Pastor Alexei? Где пастор Алексей? Where's my friend? Где мой друг? I'm looking for my friend. Я ищу моего друга. I'm looking for Pastor Alexei. Я ищу пастора Алексея. And this man comes out, и этот человек выходит. And he smiles at me big. И он широко улыбается мне. It was Pastor Alexei's smile. Это была улыбка пастора Алексея. And when I heard his laugh. И когда я услышал его смех. It was Pastor Alexei's laugh. Это был смех пастора Алексея. When I looked at his face. Но когда я посмотрел на его лицо. I said, who is this man? Я спросил, кто этот человек? And I had to look twice. И мне нужно было два раза посмотреть. And after I looked twice. И после второго раза. I said, that's Pastor Alexei. Я сказал, о, это пастор Алексей. But his hair was different. Ну, у него прическа другая была. И у него борода. And he had new glasses. И новые очки. I said, look at my friend. И я говорю, да посмотрите на моего друга. He looks like he's 35. Он выглядит, как будто ему 35. I understand he just had a birthday. И я так понимаю, у него только что был день рождения недавно. Just a couple of weeks ago.
несколько недель назад. And now he is 60 years old. И теперь ему 60. He's 30. Are you ready to read the word of God? Вы готовы читать слово Божье? Let's stand one more time. Let's stand. Давайте встанем еще раз. I always like to stand for the reading of God's word. Мне всегда нравится стоять во время чтения слова Божьего. Because God's word is not like any other word. Потому что Божье слово не такое, как чьё-либо другое слово. How many know there's power in God's word? Есть сила в слове Божьем. How many know there's life in God's word? Есть жизнь в слове Божьем. How many know there's blessing in God's word? Есть благословение в слове Божьем. If you believe it, say amen. Если вы верите, скажите амен. In Hosea chapter 6 verse 11. В Осия 6 главе 11 стихе. You will find these words. Вы найдете такие слова. И тебе, Иуда, назначена жатва. I love the first part of this verse. Мне нравится первая часть этого стиха. This is where we will focus our time. Это то, на что мы сегодня сфокусируемся. Notice it says Judah. И тебе, Иуда. A harvest is appointed for you. Назначена жатва. Everyone say I have. Каждый скажите, у меня есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. One more time, I have. Еще раз, у меня есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. Now say it this way. А теперь так скажите. There is. Есть. A harvest. Жатва. Appointed for me. Назначенная для меня. One more time, there is. Еще раз, есть. A harvest. Жатва. Appointed for me. Назначенная для меня. Now, just before we go into this word of God, put your Bible down. И прежде чем мы пойдем в это слово, положите Библии. And if you believe, и если верите, that you have a harvest appointed to you, что есть жатва назначенная для вас, give God a praise for your harvest. Воздайте Богу славу за вашу жатву. Come on, praise him for your harvest. Прославьте его за вашу жатву. There's a harvest appointed for you. Есть жатва назначенная для вас. There's a harvest that's got your name on it. Есть жатва, на которой ваше имя. There's a harvest that's got new generation's name on it. Есть жатва, на которой написано имя нового поколения. Give God praise for your harvest. Воздайте Богу славу за вашу жатву. Hallelujah! Hallelujah! I have a harvest. У меня есть жатва. With my name on it. На которой мое имя. You may be seated. Вы можете присаживаться. This verse declares. Этот стих говорит. That Judah has a harvest. Что у Иуды есть жатва. And you know the Bible well. И вы знаете хорошо Библию. That Judah was one of the tribes of Israel. Что Иуда это было одно из племени израильского. And Judah was the tribe that was called to go up first. Иуда это было то племя, которое шло впереди. When Israel came into the promised land. Когда Израиль заходил в обетованную землю. They asked who shall go up first. И они спросили, кто пойдет первый. And they said Judah shall go up first. И они сказали, Иуда должен идти первым. There's something special about Judah. Есть что-то особенное об Иуде. The Bible declares that Judah shall plow. Библия говорит, что Иуда будет возьмется за плуг. Judah goes first because it must plow up the ground. Иуда пойдет первым, потому что ему нужно вспахать землю. It prepares the ground for seed. Он приготавливает землю для посева. It opens up the way for the blessing of the Lord. Он открывает путь для благословения Божьего. We know that Judah means praise. Мы знаем, что Иуда означает хвала. And so the picture that's given to us is that praise goes first. И картинка, которая перед нами встает, это что хвала идет в первую очередь. That praise prepares the ground. Хвала приготовляет землю. Praise opens up a way for God to move. Хвала открывает путь, чтобы Бог мог двигаться. That when we go to take new territory. Когда мы идем
на новые территории. The strategy that God gives us. Стратегия, которую дает нам Бог. Is that our praise goes before us. Это чтобы наша хвала шла впереди нас. Praise is the announcement that God is about to do something. Хвала говорит о том, что Бог собирается что-то сделать. Praise is the declaration that God is about to intervene in the affairs of men. Хвала провозглашает, что Бог готовится вмешаться в дела людей. Praise is the announcement that our Jesus, our Lord, He reigns. Хвала провозглашает, что Господь Иисус царствует над нами. And so there's something strong when the people of God begin to praise. И есть что-то очень сильное, когда народ Божий начинает хвалить. We are announcing the entry of our King. Мы провозглашаем приход нашего царя. Take about 5 seconds and give God your best praise right here. Возьмите 5 секунд и прославьте Бога. Alleluia. Glory! Jesus, our Lord, He reigns forever. Наш Господь Иисус царствует вовеки. With power, might, and dominion. Силой и властью. Our Lord reigns. Наш Господь царствует. So the Bible declares that Judah. И Библия говорит, что Иуда. Has a special promise. Имеет особое обетование. I love this verse. Мне нравится этот стих. Because it declares that the promise that Judah has. Потому что он говорит, что обетование, которое имеет Иуда. It is appointed unto Judah. Оно предназначено для Иуды. Now you have to know. Вам нужно знать. That I'm not just talking about a tribe of Israel in the Bible. Что речь идет не просто о колене в Библии. But we are the people of Judah. Но мы люди Иуды. We are the praisers in the midst of the earth. Мы те, кто хвалит Бога на земле. And if you are a praiser, и если ты поклонник, then you are part of spiritual Judah. Ты являешься частью духовного Иуды. And so the promise that's given to us in this scripture, и обетование, которое нам дается в этом месте Писания, is not just for Judah in the Bible. Это не просто для Иуды, который в Библии. But it is for all of those that are spiritually a part of the tribe of Judah. Но это для всех тех, кто духовно является частью духовного Иуды. Those that have purposed in their heart that they will bless the Lord at all times. Те, которые приняли решение в сердце, что я буду благословлять Бога во всякое время. Those that have made up in their mind and settled it in their heart. Те, которые приняли решение в разуме и в сердце. That I will declare the goodness of God forever. Что я буду возвещать благость Господню вовеки. That I will speak well of my God. Что я буду хорошо говорить о моем Боге. That I will lift up my voice. Я буду возвышать мой голос. And I will clap my hands. И я буду хлопать руками. And I will dance before my God. И я буду танцевать перед моим And Богом. I will praise Him with all of my might. И я буду славить Его всем, the Bible всей says силой. That we are a people of praise. Библия говорит, что мы люди, And the promise that we just read is that Judah shall have a harvest appointed. Это что для Иуды назначена жатва. Which means that as we sit here in this building, что означает, что когда мы сидим здесь на этом месте, there is a harvest that has been appointed unto you. Есть жатва, которая назначена для тебя. Every praiser in this room. Всякий поклонник на этом месте. God says, I have a harvest that is appointed unto you. Бог говорит, у меня есть жатва, которая предназначена для тебя. How many praisers do I have in the room tonight? Кто здесь поклонники на этом месте? Someone say, I have. Кто-нибудь скажи, у меня есть. A harvest. Жатва. Appointed to me. Предназначенная мне. Now you've got to believe that. Вам нужно в это верить. That you have a promise. Что у вас есть обетование. Your family has a promise. У вашей семьи есть обетование. New generation has a promise. Новое поколение имеет обетование. Riga has a promise. У Риги есть обетование. Latvia has a promise. Латвия имеет обетование. All throughout this nation there are praisers. Все на этой земле поклонники. All throughout this city we have the people of God gathering. В этом городе есть люди, которые собираются. And we believe that we have a harvest that is appointed unto us. И мы верим, что у нас есть обетование, которое назначено для нас. Because we are part of the tribe of Judah. Потому что мы являемся частью племени Иуды. Amen. Amen. Now the harvest. Жатва. Let me speak what the harvest means.
позвольте объяснить, что жатва обозначает. The harvest is your divine promise. Жатва — это ваше божественное обетование. The harvest speaks of opportunities. Жатва говорит о возможностях. The harvest speaks of achievement and accomplishment that God has called us to have. Жатва говорит об успехе и достижениях, которых нас призвал Бог. The harvest are the purposes of God that have been planned for our life. Жатва — это обещание Божье, которое Он положил в нашу жизнь. The harvest is what God has in His heart and His mind for you and your family. Жатва — это то, что Бог имеет на своем уме и на сердце для тебя и для твоей семьи. The harvest speaks of the gifts and talents that God has placed inside of you. Жатва говорит о дарах и талантах, которые Бог вложил в тебя. The harvest speaks of the prophetic promise that is over your life. Жатва говорит о пророческом обетовании, которое Бог вложил. These all speak of the harvest. Это все подразумевает жатву. It is what God has determined for your life. Это то, что Бог определил для твоей жизни. It is what God has purposed for the people of God. Это то, что Бог определил для своего народа. It is what God wants to see happen in this city. Это то, что Бог хочет, чтобы происходило в этом городе. It is what God has declared over this nation. Это то, что Бог провозгласил над этим народом. It is the heart of God. Это в сердце Бога. It is the mind of God. Это в разуме Бога. It is the divine desire that He has for us. Это божественное желание, которое у Него есть о нас. Someone say, I have. Кто-нибудь скажи, у меня есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. I love the way this scripture gives it to us. Мне нравится, как Писание об этом говорит нам. It's not just that I have a harvest. Это не просто, что у нас есть жатва. But I have a harvest that has been appointed. Но у меня есть жатва, которая назначена. I love the word appointment. Мне нравится слово назначено. When I hear the word appointment, it means that there has been some intention. Когда я слышу слово назначено, это говорит о том, что в этом было какое-то замысел. It means a specific time and a specific place. Это говорит о особом месте и особом времени. It's like if you were going to make an appointment to go see the doctor. Это как записаться к врачу на визит. That appointment means you're supposed to go at a certain place to a certain place at a certain time. Запись свидетельствует о том, что нужно прийти в определенное место в определенное время. The doctor's looking for you. Доктор ожидает тебя. And you're looking for the doctor. И ты идешь к врачу. At that appointed time. В назначенное время. On that appointed day. В назначенный день. At that appointed place. В назначенное место. I don't know if you're understanding what I'm trying to say. Не знаю, понимаете ли вы, что я пытаюсь сказать. You have a day. У вас есть день. You have a time. У вас есть время. And you have a place. И у вас есть место. Where God's harvest. Где Божья жатва. Is going to come to pass. Придет к вам. In your life. В вашу жизнь. Someone say, I have. Кто-нибудь скажи, у меня есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. So when we gather here tonight, и когда мы собираемся здесь сегодня, it's not by coincidence. Это не по совпадению. It's not by chance. Это не случайность. This is not just any day. Это не просто любой день. This is not just any time. Это не любое время. And this is not just any place. И это не любое место. But God designed this time. Но Бог определил это место. He designed this place. Это время. And He gave us this day. И Он дал нам сегодня. Because we have an appointed harvest. Потому что у нас есть предназначенная жатва для нашей жизни. If you believe it, give God a praise right Если there. Если вы верите, воздайте Богу славу. Ah, one more time. Еще раз. Say, I have. Скажите, для меня. An appointed harvest. Есть предназначена жатва. You got to believe this over your life. Вам нужно верить в это о вашей жизни. You got to believe this over your family. О вашей семье. You got to believe this over your church. Вам нужно верить о вашей церкви. You got to believe that over this city. Нужно так верить о вашем городе. You got to believe that over this nation. Надо так верить о вашей народе. That there's a harvest. Есть жатва, that's going to come into our hands, которая придет в наши руки, at the appointed time, в назначенное время, on the appointed day, в назначенный день, in the appointed place, в назначенном месте. Harvest is coming into my hands. Жатва придет в мои руки. Amen. Amen. Now this is the deal. И вот в чем дело.
Harvest Жатва requires that we see it. Требует, чтобы мы ее видели. You gotta have an eye for the harvest. У тебя должен быть глаз намечен на жатву. You gotta be looking for the harvest. Нужно искать жатву. You gotta be expecting the harvest. Нужно ожидать жатву. Ah, you can't be asleep. Нельзя просто спать. You can't be daydreaming. Нельзя просто грезить. But your eye has to be on the harvest. Но твой глаз должен быть настроен на жатву. That something good's getting ready to come into my hands. Что что-то хорошее придет в мои руки. That something good's getting ready to be released over my life. Что-то хорошее будет высвобождено на мою жизнь. That God's getting ready to do amazing things in His church. God's getting ready to do amazing things in His church. Бог сделает удивительные вещи в моей церкви. That God's getting ready to do incredible things in this city. Бог готовится сделать невероятные вещи в этом городе. That God's getting ready to do awesome things in this country. Бог готовится сделать потрясающие вещи в этой стране. My eye hasn't seen it. Потому что глаз не видел. My ear hasn't heard it. И мое ухо не слышало. My spirit doesn't know all of it. И даже мой дух всего не But знает. But there's something on the inside of me. Но есть нечто внутри меня. That believes. Что верит. Something great is about to happen. Что-то великое произойдет. Because I have a harvest. Потому что есть жатва. Appointed unto me. Предназначенная для меня. Does anybody feel what I'm feeling here tonight? Кто-нибудь чувствует то, что я чувствую здесь сегодня? Then give God a praise. Воздай Богу славу. You have to see the harvest. Нужно видеть жатву. You have to work for the harvest. Нужно работать на жатву. The harvest just doesn't come into our hands. Жатва не так просто приходит в наши руки. It's just like in the natural. Это так же, как в физическом мире. That a farmer sows seed. Когда фермер сеет семя. After tilling the ground. После обработки земли. Making the ground ready. Подготавливает землю. He puts seed in the ground. Сеет семя в землю. And then after the seed starts to come up. И после того, как семя начинает прорастать. He has to make sure he gets the weeds out. Ну, ему нужно убедиться, чтобы сорняки убрать. So it doesn't choke out the harvest. Чтобы сорняки не съели урожай. But when the harvest becomes ripe. Но когда урожай зреет. The farmer has to go out into the field. Фермеру нужно выйти на поле. And bring the harvest in. И собрать урожай. The harvest just doesn't jump out of the field and into his house. Урожай просто так не прыгает с поля к нему домой. He's got to go after it. Ему нужно выйти за ним. Do I have anybody tonight that's willing to go after your harvest? Кто-нибудь из здесь присутствующих готов выйти за своей жатвой? That's why we've gathered here tonight. Для этого мы собрались сегодня здесь. Because we want to go after the harvest. Потому что мы хотим отправиться за жатвой. Ah, we know that there's something that God has in store for us. Мы знаем, что Бог что-то приготовил, предназначил нам. And our faith moves us forward. И наша вера двигает нас вперед. To get the harvest. Чтобы заполучить жатву. Tell your neighbor, I'm going after my harvest. Скажи соседу, я выхожу за своей жатвой. Tell another neighbor, I'm going after my harvest. Скажи другому соседу, я выхожу за своей жатвой. I'm going after my promise. Я выхожу за своим обетованием. I'm going after my anointing. Я выхожу за своим помазанием. I'm going after my miracle. Я выхожу за своим чудом. I'm going after my breakthrough. Я выхожу за своим прорывом. I'm going after my marriage. Я выхожу за своим браком. I'm going after my children. Я выхожу за своими детьми. I'm going after my finances. Я выхожу за своими деньгами. I'm going after my health. Я выхожу за своим здоровьем. I'm going after what God has for me. Я выхожу за всем, что у Бога есть для меня. Кто из вас сегодня готов выйти за жатвой? You have to see it. Вам нужно это видеть. You have to work for it. Нужно на это работать. You have to go after it. Нужно идти за этим. But tonight what I want to focus on. Но на чем я хочу сегодня сфокусироваться. Is that you have to fight for it. Это что за это нужно воевать. I could spend time talking about seeing it. Я могу провести время, объясняя, что это нужно видеть. I could spend time on working for it. Я могу провести время, как работать над жатвой. I could talk to you about going after it. Я могу рассказать вам, как идти за ней. But tonight I feel like my assignment is to stir you up to fight for it. Но сегодня я чувствую, что мое предназначение заключается в том, чтобы рассказать вам, как воевать за это. We have to fight for the harvest. Нам нужно воевать за урожай. Go with me to 2 Samuel. Давайте посмотрим Второе Царство, 23 главу. And let's read something here. И прочитаем кое-что.
Second Samuel. Второе царство. Chapter 23. 23 глава. And here is a chapter where we have David's last words. И здесь в этой главе описаны последние слова Давида. And it also tells us about David's mighty men. И здесь описываются мужи, с которыми сражался Давид. Let's just read a portion of this. Давайте прочитаем часть. Let's just read verses 8 through 12. Давайте прочитаем с 8 до 12 стиха. If you read verses 8 through 12, you'll find these words. Вот имена храбрых у Давида. Исбосев, ахаммонитянин, главный из трех. Он поднял копье свое на 800 человек и поразил их в один раз. По нем Елиазар, сын Дода, сына Ахохи, из трех храбрых, бывших с Давидом, когда они порицанием вызывали филистимлян, собравшихся на войну. Израильтяне вышли против них, и он встал и поражал филистимлян до того, что рука его утомилась и прилипла к мечу. И даровал Господь в тот день великую победу, и народ последовал за ним для того только, чтобы обирать убитых. За ним Шамма, сын Аге, гараритянин. Когда филистимляне собрались в Фирию, где было поле, засеянное чечевицей, и народ побежал от филистимлян, это уже не нужно, простите. Двенадцатый тоже нужно. То он стал среди поля и сберег его, и поразил филистимлян, и даровал тогда Господь великую победу. Аминь. Thank you. She's doing a good job tonight, isn't she? Она хорошо сегодня работает, правда? Let her know how good a job she's doing. Да. Here we go. Итак. Tell your neighbor, here we go. Скажи соседу, пошли. Here we have three men. Здесь у нас есть три мужа. That do some amazing things. Которые делают потрясающие вещи. Extraordinary accomplishments. Экстраординарные достижения. All three of them. Все трое из них. Jochebed, Batsheba. Исбосев. Элиэзер. Елиазар. And Шамма. И Шамма. But I want to focus on Шамма right here. И здесь я хотел бы поговорить о Шамме. Because the story of Шамма gives us three understandings about the harvest. Потому что история Шаммы дает нам понимание о жатве. When we read these two verses, когда мы читаем эти два стиха, we find out something about the harvest. Мы узнаем кое-что о жатве. And notice here that the Philistines would come every time the harvest would come. Мы здесь видим, что филистимляне приходили каждый раз, когда готовилась жатва. Which gives us our first point of understanding. Что дает нам первый пункт. Is that enemies will come. Враги придут. Whenever there's a harvest. Всегда, когда готовится жатва, когда она готова. The enemy is always attracted to the harvest. Врагов всегда привлекает жатва. You'll read all throughout Scripture that whenever a harvest comes in, there is always contention, fighting around the harvest. Во всем Писании можно наблюдать, как когда созревает жатва, всегда собираются вокруг враги и происходит битва. There's always a fight. There's always a battle around the harvest. Всегда война, всегда напряжение вокруг жатвы. You may have noticed this even in your own life. Вы могли заметить это даже в вашей собственной жизни. That just the time you're getting ready to step into what God has for you. Что каждый раз, когда вы готовитесь вступить в то, что у Бога приготовлено для вас. Just at the time you're getting ready to walk into a blessing. Как только вы собираетесь войти в благословение. Step through a door of opportunity. Войти в дверь возможности. See a breakthrough coming. Увидеть прорыв, the который enemy идет. Always shows up. Всегда появится враг, to fight against you. Чтобы сражаться против Just тебя. At the time you're getting ready to seize the very thing you've been praying for. Как только ты собираешься принять, получить то, за что так долго молился. The enemy shows up to try to discourage you. Появляется враг, чтобы разочаровать тебя. There's always a fight around
the harvest. Есть всегда битва вокруг жатвы. And so we see here that when the harvest would come in, the Philistines would show up. И здесь мы видим, что созрела жатва и появились филистимляне. Notice they didn't show up at the time where they were tilling the ground. Они не появились, когда возделывалась земля. They didn't show up at the time where they were sowing the seed. Они не появились, когда сеялись семена. They didn't show up at the time where they were watering the seed. Они не появлялись, когда землю орошали. They didn't show up at the time where they were pulling the weeds. Они не появились тогда, когда вырывались сорняки. But the enemy always knows just when to show up. Но враг всегда знает, в какой момент появиться. He shows up at a strategic time. Он появляется в стратегическое время. He shows up at the time of harvest. Он приходит во время жатвы. So enemies will come. Поэтому враги придут. The second thing that this story shows us, второй пункт, который показывает нам история, is not only will enemies come, это что не только враги придут, but friends will flee. Но друзья уйдут. Notice here that every time the Philistines came, it was harvest time. Заметьте, что каждый раз, когда приходили филистимляне во время жатвы, and the Bible told us that the people would run. Библия говорит, что люди убегали. Enemies come. Враги приходили, friends will flee. Друзья уходили. Have you ever felt like when you were at a time of harvest? Вы когда-нибудь чувствовали, что вот во время жатвы, that you were in it by yourself? Что вы в этом одни? Those that said that they would stand with you, те, которые обещали, что будут с вами вот всегда. Those that said, I'll have your back, they were off somewhere else. Те, которые когда-то прикрывали спину, они вдруг удалились куда-то. Those that said that they would pray with you. Те, которые обещали, о, мы будем молиться с тобой. And they would fast with you. И поститься будем с тобой. They were at the movies eating popcorn. Они в это время в кино кушают попкорн. They said they'd be with you. Они сказали, что будут с тобой. But they left you. Но они оставили тебя. Just at the time of harvest. Прямо ко времени жатвы. Enemies will come. Придут враги. Friends will flee. А друзья уйдут. The third lesson we see in this story, though, но третий урок, который мы видим is that в этой with истории, blessing comes responsibility. Это то, что с благословением приходит ответственность. That whenever God sends a harvest, somebody has to be responsible for the harvest. Как только Бог готовится принести жатву, дать жатву, somebody нужен кто-то, кто возьмет ответственность. Somebody has to take ownership of the harvest. Кто-то должен стать собственником благословения. When enemies come, когда приходят враги, and when friends flee, и когда друзья уходят, there has to be someone that says, I will take responsibility for the harvest. Нужен кто-то, кто скажет, я возьму ответственность за жатву. It's one of the reasons why I'm so encouraged when I'm around your wonderful pastors. Именно поэтому меня так восхищает каждый раз, когда я нахожусь рядом с вашим пастором. Because when I listen to their voices, потому что когда я слышу их голоса, and I hear the passion that is in their heart, и я слышу страсть, которая в их сердце, it is a voice and a passion that says we will stand until we see the harvest of God come to reality. Это та страсть и тот голос, который говорит, я буду стоять, неважно что, пока не увижу жатву. It might not be easy. Это может быть нелегко. It might not be convenient. Это может быть неудобно. There may be opposition. Возможно, есть оппозиция. And adversity. И противостояние. Friends may leave. Возможно, друзья уходят. We might feel like we're all alone. Нам кажется, что мы сами по себе. But we will stand until we see the promise of God come to pass. Но мы будем стоять, пока не увидим, как обетования Божьи исполняются. When I look out over this group of people here tonight. Когда я смотрю на собравшихся здесь людей. On a Saturday night. В субботу вечером. It lets me know. Это мне показывает, that there's some people in Riga, что есть некоторые люди and в Риге some people in Latvia, и люди в Латвии, that are committed to the harvest, которые посвящают себя жатве, that will take responsibility for the harvest. Которые возьмут ответственность за жатву. Enemies may come. Возможно, приходят враги. Friends may go. Возможно, уходят друзья. But we will stand. Но мы будем стоять. We will pray. Мы будем молиться. We will prophesy. Мы будем пророчествовать. We will declare. Мы будем провозглашать. We will decree. Мы будем провозглашать. We will believe. Мы будем верить. Until the harvest, пока жатва comes into our hands. Придет в наши руки. Give the Lord a clap and a shout right here if you're part of the group. Воздайте Богу славу. That will take responsibility for the harvest. Мы возьмем ответственность за жатву. Come on, make a little noise.
Покричите немного, создайте шум. Someone say, I have. Кто-нибудь скажи, у меня есть. A harvest. Жатва. Appointed to me. Назначенная мне. So even though enemies come. Поэтому, если даже приходят враги. And friends run away. И друзья убегают. There has to be a people that will take responsibility for the harvest. Нужны люди, которые возьмут ответственность за урожай. That's not always easy. Это не всегда легко. Because sometimes we get discouraged. Потому что иногда мы разочаровываемся. Because the harvest is not always immediate. Потому что жатва она не всегда мгновенна. Sometimes it takes weeks. Иногда это занимает недели. Sometimes it takes months. Иногда это занимает месяцы. Sometimes it takes years. Иногда требуются года. Sometimes it's generations. Иногда поколения. But there has to be a people that says, "I'll take responsibility." Но всегда нужны люди, которые возьмут ответственность. It's not always easy. Это не всегда легко. Because sometimes we're discouraged. Потому что иногда мы разочарованы. It's not always easy. Это не всегда легко. Because sometimes we're disappointed. Потому что иногда мы расстроены. And what we think should happen doesn't always happen the way we want it to happen. И то, что мы хотим, чтобы произошло, не всегда так происходит, как нам хотелось бы. Have you ever been disappointed? Вы когда-нибудь разочаровывались? It didn't happen on your schedule. Это не случилось по твоему расписанию. It didn't happen the way you wanted it to happen. И это не случилось так, как ты хотел бы, чтобы случилось. Didn't happen with the people you thought it was going to happen with. И это не случилось с теми людьми, о которых ты думал, что так получится. So sometimes we're discouraged. Иногда мы разочаровываемся. Sometimes we're disappointed. Иногда мы расстраиваемся. But we have to have faith to believe. Но нам нужна вера, чтобы верить. That in spite of discouragement. Что несмотря на разочарование. In spite of disappointment. Несмотря на расстройство. That the harvest will come into my hands. Что жатва все равно придет в мои руки. Amen. Amen. Just before we pray, I'm going to give you 5 points to a strategy that we see Shema. In this story, doing. Прежде чем мы будем молиться, я покажу 5 пунктов, которые мы видим в этой истории с Шаммой. 5 points. 5 пунктов. If you're going to see the harvest come into your hands. Если вы хотите, чтобы жатва пришла в ваши руки. Notice what the Bible said about Shema. Что же Библия говорит о Шамме? The Bible says that Shema stationed himself in the middle of the field. Библия говорит, что Шамма встал на середину поля. I like the way the Bible gives us details. Мне нравится, когда Библия дает нам детали. The difference is in the details. Вся разница в деталях. The Bible says that Shema was in the middle of the field. Библия говорит, что Шамма встал в центр поля. Not just any place. Не в любом месте. But in the middle. Но в середине. Not on the edge of the field. Не с краю поля. But in the middle. Посередине. Not on the side of the field. Не сбоку от поля. But in the middle. Посередине. I love this here. Мне нравится это. That he was in the middle of the field. Он стоял в центре поля. He was in the center of the field. Он был в центре поля. This is a powerful understanding. Это очень сильное. And the first point of our strategy. Это очень сильно для первого пункта нашей стратегии. Is that we got to get in the middle of the field. Что нам нужно встать в центр нашего поля. Not just on the edge. Не с краю. Not just on the side. Не сбоку. Because see, if you're on the edge of the field. Потому что если ты с краю поля. That means you can run quickly from the field. Это значит, что ты в любой момент можешь убежать с поля. If you're on the edge of the field. Если ты сбоку. You have 1 foot in. У тебя одна нога там. And 1 foot out. А другая нога не там. Sometimes I'm with the harvest. Иногда я борюсь за жатву. And sometimes I'm not. А иногда не борюсь. Sometimes I'm committed. Иногда я посвящен. And sometimes I'm not. А иногда нет. Shema was not on the edge of the field. Шамма не стоял с краю поля. He was in the middle of the field. Он был в центре поля. And so many times we do not reap the harvest that God has for us. И так часто мы не получаем ту жатву, которую Бог имеет. Because we're not in the middle of the field. Потому что мы не в центре поля. We're on the edge of the field. Мы с краю.
Sometimes we're in church. Иногда мы в церкви. Sometimes we're not. Иногда нет. Sometimes we're committed to our marriage. Иногда мы посвящены и верны своему браку. Sometimes we're not. Иногда нет. Sometimes we're committed to our business. Иногда мы посвящены своему делу, бизнесу. Sometimes we're not. Иногда нет. Sometimes we're believing God for the promise. Иногда мы верим Богу об обетовании. And sometimes we're not. А иногда не верим. Sometimes we live like we're saved. Иногда мы живем так, как будто мы спасены. And sometimes we don't. А иногда не живем так. But God is saying tonight, но Бог сегодня говорит, that if you're going to get the harvest that is appointed to you, что если ты собираешься получить жатву, которая назначена для тебя, you can't be sometimes in, ты не можешь быть иногда в деле, and sometimes out, а иногда вне. You got to get all the way up in the middle of it. Тебе необходимо встать в центр. Fully committed. В полное посвящение. Fully engaged. В полную занятость. Get all the way up in it. Полностью вовлечься в это. Get all the way in God. Полностью облечься в Бога. Get all the way committed to the church. Полностью посвятить себя церкви. Get all the way committed to your marriage. Полностью посвятить своему браку. Get all the way committed to your children. Полностью посвятить себя детям. Get all the way committed to the purpose of God over your life. Полностью посвятить себя обетованию Божьему. How many people do I have that are ready to stand in the middle of it? Кто из вас готов встать в центр? Give God a praise if you're ready to get in the middle of it. Воздайте Богу славу, если вы готовы. Point number one, he got in the middle of it. Он встал в центр. Point number two. Второй пункт. Is that he defended his field. Это что он защищал свое поле. Ah, I like this here. That once he got in the middle of the field, он сберег свое поле, там написано. Когда он стал в центр, he defended his field. Он сберег свое поле. There was something that rose up in his spirit. Нечто поднялось в его духе. That says, I'm going to defend this piece of ground. Что сказала, я собираюсь защитить эту часть земли. Because this is my piece of ground. Потому что это моя земля. There was something that got on the inside of him that says, I don't care what comes my way. Было что-то в нем, что поднялось и сказало, мне не важно, что выступает против. I will defend this piece of ground. Я сберегу этот кусок земли. To defend means to beat back. Защитить значит отбить врага. It means to protect. Это значит защищать. It means to preserve. Это значит сохранять. There was something on the inside of him, что-то внутри него, that looked the Philistines right in the eye, дало ему способность смотреть филистимлянам прямо в глаза, and said, "You cannot have this piece of ground." И сказать, вы не можете заполучить эту землю. You cannot have this harvest. Вы не можете получить эту жатву. You cannot have this right here. Вы не получите вот эту землю. God has given me this land. Бог дал мне эту землю. God has given me this harvest. Бог дал мне этот урожай. And I refuse to turn over anything that God has given me. И я отказываюсь терять что-либо, что Бог дал мне. He defended it. Он защищал. There has to come something inside of the people of God. Что-то в людях Божьих должно подниматься. That says, I will defend what God has given me. Что будет говорить, я защищу то, что Бог дал мне. I will defend my family. Я защищу свою семью. I will defend my children. Я защищу своих детей. I will defend my promise. Я защищу свое обетование. I will defend my anointing. Я защищу свое помазание. I will defend my destiny. Я защищу свою судьбу. I will defend my purpose. Я защищу свою цель. The enemy might come. Может прийти враг. But just because the enemy comes, ну просто от того, что придет враг, doesn't mean that I'm supposed to turn over. Это не значит, что я ему все отдам. What God has given me. То, что Бог предназначил I'm мне. Going to protect it. Я буду защищать I'm это. Going to preserve it. Я буду сохранять это. I'm going to stand in the middle of my field. Я буду стоять в центре and своего tell поля. The enemy no. И говорить врагу нет. Tonight when we pray, сегодня, когда мы we're будем standing молиться, in the middle of our field. Когда мы молимся, мы стоим посередине своего поля. And we're telling the enemy, и говорим врагу, you cannot have our families. Ты не можешь получить наши семьи. You cannot have our children. Ты не заберешь наших детей. You cannot have our churches. Ты не ворвешься в наши you церкви. Cannot have Riga.
ты не войдешь в Ригу. You cannot have Latvia. Ты не получишь Латвию. You cannot have my life. Ты не получишь мою жизнь. You cannot have my anointing. Ты не получишь мое помазание. You cannot have my promise. Ты не получишь мои обетования. You cannot have my miracle. Ты не получишь мои чудеса. You cannot have my breakthrough. Ты не получишь мой прорыв. Ah, God has given it to me. Бог дал это мне. And I refuse to turn it over. И я отказываюсь это отдавать. I will preserve. Я буду сохранять. I will protect. Я буду защищать. I will defend. Я буду защищать. What God has given me. То, что Бог дал мне. If you're ready to defend your promise, your breakthrough, your harvest, give God a praise right here. Если ты готов защищать свое обетование перед Богом, воздай ему хвалу. Someone say, I have. Кто-нибудь скажи, у меня есть. A harvest. Жатва. Appointed to me. Назначенная мне. Here we go, point number three. И пункт номер три. He got in the middle of it. Он встал в центр. He defended it. Он защищал поле. But the third one. И третье. Is that he attacked the enemy. Он атаковал врага. Now this is different. Это по-другому. It's one thing to stand. Это одно встать посередине. It's another thing to defend. Другое дело защищать. But here we go. Но вот что важно. Now. Теперь. Шама goes on the attack. Шама выступает в атаку. I love this here. Мне нравится это. Because there comes a point in the fight. Потому что есть такое место в войне. Where the battle has to turn. Когда битва должна развернуться. There comes a time in the battle. Есть такое время в битве. Where it has to shift. Когда должна произойти смена. And it's no longer you just protecting and preserving. И ты больше не сохраняешь и не защищаешь. But now you go on the attack. Но теперь ты атаковываешь. Now it's not the enemy coming at you. Теперь не просто враг наступает на тебя. But now it's you going after the enemy. Но это ты наступаешь на врага. I love that there because now. Мне нравится это. It's in our favor when we go on the attack. Потому что благоволение на нашей стороне, когда мы выступаем в атаку. Think about it in sports. Подумайте об этом в спорте. If we're playing basketball. Если мы играем в баскетбол. And my friend has the ball. И у моего друга мяч. Then I have to defend against the basket. Тогда мне нужно защищать корзину. And make sure that she can't bring the ball this way and score. И убедиться, что она не может сюда подойти и закинуть мяч. So I'm defending. Поэтому я защищаю. She has the ball. А у нее мяч. She has the advantage. У нее преимущество. And she's coming against me. И она выступает против меня. I defend. Я защищаю. But there comes a point. Но есть такой момент. Where no longer is the ball in her hands. Когда мяч больше не в ее руках. But I've got the ball. Но у меня мяч. And now she has to defend. И теперь она должна защищаться. Because I'm coming her way. Потому что я иду в ее сторону. It's different than defending. Это по-другому, чем защита. Now I get the chance to score. Теперь у меня есть шанс забить мяч. Think about it in boxing. Подумайте, как в боксе. If we were boxing. Если бы мы боксировали. And I was defending. И я бы защищался. My posture would be like this. Мой пастор бы вот так стоял. Act like you're hitting me. Is she acting like she's hitting me? Похоже, что она меня бьет. When I'm defending, когда я защищаюсь, my head is down. Моя голова опущена. And I'm just trying to protect myself. И я пытаюсь просто защитить себя, because she's throwing punches. Потому что она меня пинает. And some of us, that's the way we look in the spirit. И некоторые из нас вот так выглядят в духе. We're just defending. Мы просто защищаемся. And the enemy's got us backing up. И враг заставляет нас прикрываться. We're just defending. Мы защищаемся. But there comes a time in the battle. Но есть такое время в битве. Where it has to shift. Когда должна произойти, должен when произойти no разворот. Is my head down, и моя голова больше не внизу. And my arms up. И, а руки наверху. But now my head is up, а теперь моя голова наверху. And my arms are out. И мои руки наготове. And I'm going after the enemy. И я иду за врагом. And I got the enemy backing up. И я заставляю врага защищаться. I got to knock the enemy out. Потому что мне нужно его победить. I come to tell you tonight, я пришел вам сказать сегодня, that tonight the battle shifts. Что сегодня происходит разворот битвы. That tonight the battle shifts. Сегодня битва разворачивается. That tonight the fight turns in our favor.
Теперь все поворачивается в нашу пользу. Сегодня мы не прикрываемся. Теперь мы не с опущенной головой. Но сегодня мы восстаем в силе и власти. И мы идем за врагом. Is anybody ready to go after the enemy tonight? Кто-нибудь готов напасть на врага сегодня? Give God a praise and a shout right there. Воздай Богу славу и закричи. Tell your neighbor it's time to fight. Скажи соседу, время воевать. Tell your other neighbor it's time to fight. Скажи другому соседу, время воевать. Ah, we've got to go on the attack. Нам нужно идти в атаку. We've got to take the battle to the enemy. Нам нужно воевать с врагом. No longer shall we be in the corner. Мы больше не можем быть в углу. Afraid. В страхе. Intimidated. Запуганные. Scared. Чтобы нам было страшно. But something has to rise on the inside. Но что-то должно подняться внутри. The God in us has to stand up. Бог в нас должен подняться. Greater is He that is in us. Больше тот, который во мне. Than He that is in the world. Чем тот, который в этом мире. I don't know about you, but I'm ready for God to get up on the inside of me. Не знаю насчет вас, но Бог готов встать внутри меня. Let God arise. Да восстанет Бог. And His enemies will scatter. И его враги разбегутся. Let God get up. Пусть Бог встанет, and his enemies will flee. И его враги будут рассеяны. I'm speaking over you here tonight. Я говорю на вас в этот now вечер, is the time что сегодня это время. For Jehovah to stand up on the inside of you. Чтобы Иегова восстал внутри вас. For God Almighty to rise up inside of you. Чтобы всемогущий Бог поднялся внутри and вас. For you to no longer just defend. И чтобы вы больше не защищались. But for you to attack your enemy. Но чтобы вы атаковали ваших knowing врагов. Knowing that if you will attack. Зная, что если вы будете victory атаковать. Victory belongs to the righteous. Победа принадлежит праведнику. Если вы будете атаковать, вы будете побеждать. Если вы будете атаковать, вы получите победу. Кто-нибудь здесь верит, что если вы будете нападать, Бог даст вам победу? Воздайте Ему славу. Come on, praise Him for victory. Прославьте Его за победу. Praise Him that you're going to win. Прославьте Его за то, что вы победите. Praise Him that you're going to overcome. Прославьте Его, что praise Him that you're going to run the enemy out. Вы преодолеете и вы выгоните врага. So he got in the middle of it. Итак, он встал посередине поля. He defended it. Он защитил его. He attacked. Он атаковал. Ah, let's go on here to see what else Shema did, because Shema was a picture to us. Давайте посмотрим, что еще он сделал, потому что он для нас образец. Of what it means to get your harvest. Как это заполучить свою жатву? Only have 4 points. У нас 4 пункта всего. This is the last one. И это последний. He got in the middle of it. Он встал в центре. He defended it. Он защитил поле. He attacked the enemy. Он атаковал врага. Now watch this here. И посмотрите. He fought with revelation. Он сражался с откровением. He fought with revelation. Он воевал с откровением. Here we go. The Bible tells us in Daniel. Библия нам говорит в книге Даниила. Right around chapter 11. Где-то 11 глава. The Bible says they that know their God. Там написано, те, кто знают Бога. Will be strong. Усилятся. And do great exploits. И будут делать великие подвиги. Those that know their God. Перевожу. Те, кто знают своего Бога. Will be strong. Усилятся. And do great exploits. И будут делать великие подвиги. Here it is. That verse gives us a progression. Этот стих показывает нам прогрессию. Know. Знать. Strong. Быть сильным. Exploits. И подвиги. Everybody say know. Все скажите знать. Strong. Быть сильным. Exploits. Делать подвиги. That's the order. Это порядок. That in order for you to be one that sees exploits, great, amazing things in God. Чтобы тебе быть, чтобы тебе видеть великие подвиги в Боге, you must first be strong. Тебе сначала нужно быть сильным. You cannot have great exploits. Ты не можешь делать подвиги and be weak. И быть слабым. The Bible says. Библия говорит, that the strong, что сильный, will do great exploits. Делают великие подвиги. But where does strength come from?
Откуда сила приходит? It comes from knowing. Сила приходит от знания. Those that know, те, кто знают, will be strong. Будут сильными. Those that are strong, те, которые будут сильными, will do great exploits. Они будут совершать великие подвиги. So if I'm going to see exploits, и если я хочу видеть подвиги, I gotta be strong. Мне нужно быть сильным. And to be strong, а чтобы быть сильным, I gotta know. Мне нужно знать. So knowing is where it starts. Все начинается с знания. It begins with what you know. Все начинается с того, что ты знаешь. It begins with the revelation that you carry in your spirit. Все начинается с откровения, которое ты имеешь в духе. In the New Testament, Paul tells Timothy. В Новом Завете Пол говорит Тимофею. Павел. Chapter 1, 18. Первая глава, 18 стих. He tells him, wage warfare. Он говорит ему, воинствуй. According to the prophecies that were spoken over you. Согласно пророчеству, которое было сказано о тебе. So Paul is telling Timothy. Павел говорит Тимофею. If you're going to go to battle. Если ты собираешься идти на битву. Go to battle with the prophecies that have been spoken over your life. Иди на битву с пророчествами, которые были даны на твою жизнь. That if you're going to wage warfare. Если ты собираешься воинствовать. It's because of the prophetic utterance that has been given to you. Это из-за пророческого наделения, которое было дано тебе. It is a picture that the prophetic word. Это картинка, когда пророческое слово. And revelation knowledge. И знание откровения. Is like a weapon in the spirit. Они как орудие в духе. Оружие. It's like a weapon that we go to battle with. Это как оружие, которыми мы сражаемся. That once I have a revelation. И когда у меня есть откровение. Once I know something about God. Когда я знаю что-то о Боге. Not a concept. Не концепцию. Not an opinion. Не мнение. Not a theory. Не теория. But when I know. Но когда я знаю. When a prophetic word has been declared, it becomes a weapon. Когда пророческое слово провозглашается, оно становится оружием. That I go to battle with. С которым я иду на битву. Does anybody have a weapon to fight with tonight? У кого-то есть сегодня оружие, с которым воевать? A prophetic word. Пророческое слово. A knowing in your spirit. Знание в духе. A promise from Jehovah. Обетование от Иеговы. God says that that knowing. Библия говорит, что знание, that это откровение, will give you strength. Даст тебе силу. And once you become strong, и когда ты становишься сильным, you'll be able to do great exploits. Ты будешь способным совершать подвиги. Now watch it here. Посмотрите сюда. The Bible says, Библия говорит, that these three men that we read about, что эти три человека, о которых мы читали, all did some amazing things. Все делали великие дела. You remember the first guy we read about? Помните первого парня, о котором мы читали? Jochebed, Bathsheba. I don't remember his word. It's difficult. И Басфев. Everybody say the first guy. Первый, кто-нибудь скажите, первый парень. The Bible says about the first guy. Библия говорит о первом парне. That he killed 800 men at one time. Там сказано, что он убил 800 человек в один раз. No, you didn't hear that. Нет, вы не услышали. 800 men at one time. Он поразил 800 человек в один раз. Not 8. Не 8. Not 80. И не 80. 800. 800. At one time. В один раз. You got to picture this. Вам нужно это увидеть. He had 800 coming at him. 800 человек. At one time. 800 человек вышло против него в один раз. They were coming from the left. Они шли слева. They were coming from the right. Шли справа. They were coming from behind. Они шли сзади. They were coming from in front. Шли спереди. He was surrounded by them. Он был окружён ими. And the Bible says he defeated all of them at one time. Time. И Библия говорит, что всех их он поразил в один раз. Can you believe it? Вы можете в это вообще поверить? It's a picture of being surrounded by trouble. Вот эта картина, которая показывает, как можно быть окруженным неприятностями. It's a picture of being surrounded by opposition. Это показывает, как можно быть окруженным оппозицией. That everywhere you look, there's something wrong happening.
И куда бы ты ни посмотрел, везде все не так. That everywhere you look, there's trouble. Везде, куда ты смотришь, неприятности. Everywhere you look, there's enemies. Везде, куда ты смотришь, одни враги. Everywhere you look, there's adversity. Везде, куда ты смотришь, противники. Everywhere you look, there's a bad report. Везде плохие новости вокруг. Everywhere you look, there's something breaking down. Все вокруг что-то ломается. Oh, but here the first guy shows us. Ну вот этот первый парень нам показывает, что даже если ты можешь быть окруженным со всех сторон неприятностями, если в духе у тебя будет откровение, ты все же можешь получить победу. И какое же откровение у него было в духе, которое позволило ему убить 800 человек одним разом? Что внутри он в сердце нес? Что дало ему победу посреди неприятностей? Его имя обозначает тот, кто сидит на троне. It means to sit in his seat. Это означает сидеть на своем сидении, месте. Did you get it right? Yes. You got it right? Seat. You got it? Yeah. Okay, all right. So it reminds us as the people of God. Это напоминает нам, как людям Божьим, that we have a seat of authority. Что у нас есть место власти. For the Bible declares that we are seated together in heavenly places in Christ Jesus. Библия говорит нам, что мы посажены на высоте со Христом Иисусом. So I can be surrounded by trouble. Поэтому я могу быть окруженным проблемами. I can be surrounded by difficulty. Окруженным сложностями. Everything can be going bad around me. Все может вокруг происходить против меня. Но если я буду сидеть на своем Богом данном месте, одеснуя Бога, Иисуса Христа, я получу победу. Можешь прославить Бога за то, что у тебя есть место. Ты посажен во Христе Иисусе на небесах. I wish I had time to talk about it, but I don't. Хотелось бы, чтобы было время об этом поговорить, но нет времени. The second guy. Второй парень. The Bible says that he clave to his sword. Библия говорит, что у него меч приклеился к руке. And that he would not let it go. И он его не отпускал. Until he saw victory over his enemy. Пока не увидел победу над врагами. What was the revelation that he had in his spirit? Какое откровение было в его духе? That caused him to hold on to that sword. Которое заставило его держаться за этот меч. Even when he was tired. Даже когда он был уставшим. Even when he was weak. Даже когда он ослабевал. What held, what kept him holding on to that sword? Что заставляло его держаться за этот меч? The Bible says that his name means. Библия говорит, что его имя означает. God is my help. Бог моя помощь. So when he was fighting. Когда он сражался. Tired in his body. Уставшим в своем теле. Weak. Слабым. Fatigued in his mind. Уставшим в разуме. He carried a revelation in his spirit. Унес откровение в духе. That said, God is my help. Которое говорило, Бог моя помощь. No one might be standing with me. И, возможно, со мной рядом никого but God нет. Is my help. Но Бог моя помощь. Everyone may have left me. Все, возможно, оставили but God меня. Is my help. Но Бог моя помощь. I might not see anyone with me. Я никого не вижу, кто but бы God за меня is my был. Help. Но Бог моя помощь. I might be tired. Я, может быть, устал. I might be weak. Я, может быть, слаб. I might be disappointed. Я, может быть, разочарован. I might be discouraged. Я, может быть, расстроен. But one thing I know for sure. Но одно я точно God знаю. God is my Бог help. Моя помощь. Oh, I wonder if you could give God a praise if you know that God is your help tonight. Я хочу, чтобы вы воздали Богу славу, если Бог ваша помощь. He's helping you in your marriage. Он помогает тебе в браке. He's helping you with your children. Он помогает тебе с детьми. He's helping you with your business. Он помогает тебе в бизнесе. He's helping you in that church. Он помогает тебе в твоей церкви. Someone say with me, God is. Кто-нибудь скажите со мной, Бог. My help. Моя помощь. That's it. Throw your hand in the air. Поднимите руки. And say with me, God is. И скажите, Бог. My help. Моя помощь. Keep your hand lifted right there. Keep your hand lifted right there. Держите руки наверху. And let that truth sink into your spirit. Пусть эта истина войдет в ваш дух. God is your help. Бог ваша помощь.
God is your help. Бог ваша помощь. When you feel helpless, когда вы чувствуете себя беспомощными, безнадежными, when you feel alone, в одиночестве, when you feel overwhelmed, когда вы чувствуете, что ваши силы закончились, Бог, God is, Бог, God is, Бог, your help, ваша помощь, God is, Бог. God is. Бог есть. Not government. Не правительство. Not business. Не бизнес. Not the doctor. Не доктор. Not the lawyer. Не адвокат. Not your best friend. Не лучший друг. They can help on their level. Они на своем уровне могут помочь. But there's no help like God's help. Но нет такой помощи, как помощь от Бога. God is. Бог. God is. Бог есть. Jehovah is. Иегова. El Shaddai is. Эль-Шадай. Your help. Ваша помощь. Clap your hands unto God right there. Воздайте Богу славу. I gotta finish in 5 minutes. Я закончу через 5 минут. The first guy had a revelation. У первого парня было откровение. One who sits in his seat. Тот, который восседает на своем месте. The second guy had a revelation. У второго парня было откровение. God is my help. Бог моя помощь. But what was the revelation? Но какое откровение? That Shammah had in his spirit. Было у Шаммы в духе. That made him stand in the middle of his field. Которое заставило его стоять в центре своего поля. What did he know on the inside? Что он знал внутри себя? That made him defend and attack the enemy. Что заставляло его защищать и атаковывать врага. What was the revelation? Какое откровение? That became the weapon that he fought with in the spirit. Стало оружием, с которым он сражался в духе. His name means amazement or astonishment. Его имя означает удивленный, восхищенный. So he knew he would see some amazing things and he would be astonished at the hand of God working in his life. Он знал, что он увидит, как Бог делает удивительные вещи, и он будет восхищен Богом в своей жизни. But something different about Shammah. Но что-то другое о Шамме. The revelation that he carried in his spirit. Но откровение, которое он носил в духе. Was a generational revelation. Было откровением, которое перешло ему из поколения в поколение. It was a revelation that preceded him. Это было откровение, которое он наследовал. It didn't start with him, оно не началось с него. But it began working even before he was born. Но оно работало до его рождения. When you look at his father's name, когда вы посмотрите на имя его отца, his father's name means I shall increase. Имя его отца означало «я буду увеличиваться», возрастать. The revelation that preceded Shammah, откровение, которое было прежде Шаммы, пришло к нему от его отца, что у нас есть обетование от Иеговы, что мы будем возрастать. Я хочу, чтобы вы это увидели. Когда Шамма был маленьким мальчиком, я мог представить его отца, когда он ходил спать. Я могу представить, как отец читал ему книгу перед сном. And he would tell Shammah, и он говорил Шамме, Шамма, we have a promise. У нас есть обетование. We shall increase. Мы будем возрастать, увеличиваться. Shammah would grow up and get a little older and Шамма становился взрослее. He's out playing with his dad. Он играет с отцом. His dad would look at him and tell him, отец смотрит на него и говорит, Шамма, I want you to remember, я хочу, чтобы ты запомнил, and never forget, и никогда не забывал. We have a promise from Jehovah, у нас есть обещание от Иеговы. We shall increase. Мы будем возрастать. Shammah would get a little older, Шамма еще более взрослел. And they would have those father-son talks, и у них были такие разговоры между отцом и сыном. Talking about life, они говорили о жизни. Talking about the future, говорили о будущем. And Shammah's father would look at him and tell him, и отец Шаммы смотрел на него и говорил, Shammah, I want you to remember, Шаммы, я хочу, чтобы ты помнил, and never forget, и никогда не забывал, we have a promise from Jehovah, у нас есть обетование от Иеговы, we shall increase, мы будем возрастать и увеличиваться. So when he was a child, и когда он был ребенком, little boy, маленьким мальчиком,
Now a teenager. Теперь тинейджером. What's been working in his spirit? Что в его духе работало? Is the generational revelation. Это откровение, которое пришло из поколения в поколение, что у нас есть обещание от Иеговы. Мы будем возрастать. И теперь я представляю Шамму. Теперь он молодой человек. И всю свою жизнь он слышал это откровение, что у нас есть обещание от Иеговы, что мы будем возрастать. Он слышал это, когда был ребенком. Слышал это, будучи подростком. И теперь он стоит на своем поле. И теперь это harvest time. И теперь его время жатвы. It's time for what he has been working for and laboring for to come into his hands. Время тому, на что он работал и трудился, чтобы пришло в его руки. Year after year. Год за годом. The Philistines would come and take what rightfully belonged to the people of God. Год за годом враг приходил и забирал то, что принадлежало народу Божьему. But on this day. Но в этот день. It's not just any day. Это не просто любой день. At this time. В это время. This is not just any time. Не в любое время. For Shama has positioned himself in the middle of the field. Шама встал в середине поля. And he has defended against the enemy. И он защищал против врага. And he has attacked the enemy. И он атаковывал врага. Because he remembered the revelation that his father sowed into him. Потому что он помнил откровение, которое отец сеял в него. That we have a promise from Jehovah. Что у нас есть обещание от Иеговы. That we shall increase. Что мы будем возрастать. And so he began to fight with that revelation. И он начал воевать с этим откровением. That no matter how strong the enemy is. Неважно, каким сильным является враг. No matter how big the enemy is. Неважно, каким он большим. No matter how many weapons the enemy has. Неважно, сколько у него оружия. That I've got a promise from Jehovah. У меня есть обещание от Иеговы. That I shall increase. Что я буду возрастать и увеличиваться. The harvest belongs to me. Жатва принадлежит мне, потому что Иегова обещал мне, что я буду увеличиваться и возрастать. Сегодня я пришел вдохновить вас и напомнить вам, что у вас есть обещание от Иеговы, что вы будете возрастать и подниматься. Вы будете подниматься. В своей жизни вы будете подниматься. В вашей семье вы будете подниматься. В вашем бизнесе вы будете подниматься. В церкви вы будете подниматься. В помазании вы будете подниматься. В обетовании вы будете подниматься. В городе вы будете подниматься и возрастать. В этом народе. Потому что у нас есть обещание от Иеговы, что мы будем подниматься. Если вы верите, что это принадлежит вам, воздайте Богу славу. Come on, stand to your feet and give God a praise and a Давайте shout. Поднимемся и будем прославлять Бога. All right, we're getting ready to pray. Did you say we're getting ready to pray? Yeah, we are getting ready to pray. Мы готовимся молиться. Because I believe it's harvest time. Потому что я верю, что наступило время жатвы. I believe the Bible is true. Я верю, что Библия это правда. That Judah has a harvest appointed unto it. Что у Иуды есть время, предназначенное для него. Someone say one more time, I have. Кто-нибудь скажи, для меня. An appointed harvest. Есть назначенная жатва. As the musicians come. Музыканты могут пройти. Throw your hand up in the air one more time. Поднимите руки еще раз. And say, I have. Скажи, у меня есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. Throw your hand in the air. Поднимите руки. Say, new generation. Скажи, новое поколение. Has a harvest appointed. Есть имеет назначенную жатву. Come on, say Riga has. Скажи, у Риги есть. An appointed harvest. Назначенная жатва. Come on, say Latvia has. Скажи, для Латвии есть.
an appointed harvest. Назначенная жатва. Now what we're getting ready to do, we're getting ready to get all the way in the middle of our field. Что мы будем делать? Это мы встанем в центр нашего поля. We're getting ready to position ourselves in the spirit. Мы позиционируем себя в духе. Because this is our field. Потому что это наше поле. This is our city. Это наш город. This is our country. Это наша страна. And we're gonna get all the way up in the middle of it. И мы встанем в самом центре. And we're getting ready to sit in our seat of authority. И мы займем свое место власти. Knowing that God is our help. Зная, что Бог наша помощь. And that He has given us a promise. И что Он дал нам обетование. That we shall increase. Что мы будем подниматься. And it's with that revelation. И с этим откровением. That now we begin to lift up our voice. Сейчас мы начинаем поднимать голос. And we begin to pray in the spirit. И мы начнем молиться в духе. Shatabosatarabahaya. Shetarabokotarabasatarabo. Brekatarabosharabakataraba. Brekatarabosera delabahaya. Rokotarabashera delabasa. Brokotarabase. Shandalabosara delabakaya. Noratarabasandelebosetaraba. Gloro to sandala bakataraba. Brekatabo sandala bakatarabo. Brekatabo sandala bashataraba. That's it. Get in the middle of the field. Давайте встанем в центре. Get in the middle of the field. Встань в центре. Lift your voice. Возвысь свой голос. And declare. И провозгласи. That I'm standing in the middle of my field. Я стою в центре своего поля. I'm taking responsibility for my harvest. Я беру ответственность за свою жатву. I'm claiming my promise. Я провозглашаю свое обетование. I'm laying hold of what God has for me. Я беру то, что Бог имеет для меня. Come on, pray in the spirit. Молись в духе. Шерандалабокотараба. Рекатарабо шендалабасатарабо. Рекатарабо сандалабакатарабо. All right, this is what we're going to do. Вот что мы сделаем. We're in the middle of the field. Мы в центре поля. And the Bible says. Библия говорит. That he defended against the enemy. Что он защищался против врага. I want us to do something. In the natural. Я хочу, чтобы мы физически кое-что сделали. To add to what we're getting ready to do in the spirit. Чтобы быть готовыми к тому, что нужно сделать в духе. The Bible says that he teaches our hands to war. Библия говорит, что он учит наши руки брани. I want you to look at your hand. Я хочу, чтобы вы посмотрели на свои руки. Tonight it's a weapon of war. Сегодня это орудие войны. Because of the revelation that we have in our spirit. Потому что откровение, которое у нас есть в духе. We're getting ready to use our hands as a weapon of war. Для него мы будем использовать наши руки как орудие войны. And when we pray, когда мы молимся, I want you to start using that weapon of war. Я хочу, чтобы вы начали использовать эти орудия войны. And as we're going like this, когда мы будем делать так, we're breaking down strongholds. Мы будем разрушать твердыни. We're breaking down walls of separation. Мы будем разрушать стены разделения. We're breaking down walls that have been up for generations. Мы разрушаем стены, которые стояли поколениями. We're defending against the enemy. Мы защищаем от врага. I want you to start praying in the spirit. Я хочу, чтобы вы стали молиться в духе. And start using that weapon of war. Используйте эти оружия войны. And command what the enemy has put up to come down. И повелевать всем стенам и всем сооружениям упасть. Разрушай это. Every wall. Каждую стену. Every stronghold. Каждую темницу. Каждую твердыню. Брекатарабо. Брекатараба. Брекатарабо сетараба. Брекатарабо сетараба. Брекатарабо сетараба. Брокотараба катарабо. Shedabakatarabo, Rekatarabo, Rekatabo Kotaraba, Rekatabo Setaba, Rekatabo Sataraba, Brokotaraba Yata, Shotaraba Katarabo, Rekatabo Katalaba Kataraba.
Every wall. Every wall. Всякая стена. Every wall. Всякая стена. Must come down. Должна пасть. Every wall. Всякая стена. Must come down. Должна пасть. Poverty. Нищета. Must come down. Должна пасть. Poverty. Нищета. Must come down. Должна пасть. Racism. Расизм. Must come down. Должен пасть. Racism. Расизм. Must come down. Должен пасть. Addiction. Зависимость. Must come down. Должна пасть. Addiction. Зависимость. Must come down. Должны пасть. War. Война. Must come down. Стена должна пасть. Зависть. Must come down. Ненависть должна пасть. Ненависть. Must come down. Должна пасть. War. Война. Must come down. Война. Must come down. Всякая стена. Must come down. Должна пасть. Must come down. Должна пасть. Must come down. Должна пасть. Every wall. Всякая стена. Must come down. Должна пасть. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. In the name of Jesus. Во имя Иисуса. Give the Lord a praise right here. Воздайте Богу славу здесь. If you believe walls are coming down. Если вы верите, что стены падают. Praise Him, that walls are coming down. Стены падают. Praise Him, that walls are coming down. Славь Его за то, что стены падают. Шеба я табу, катабу, катаба, рекатабу, сата. Ready to change the strategy. Теперь мы изменим стратегию. We declare for walls to come down. Мы провозгласили, повелели стенам пасть. Walls of division. Стенам разделения. Walls of separation. Стенам раздора. Walls of separation. Стенам разделения. Walls of hatred and war. Стенам войны и ненависти. Walls of tradition and religion. Стенам религии и традиций. Someone say it must come down. Кто-нибудь скажите, они должны пасть.
Someone say it must come down. Кто-нибудь скажите, они должны пасть. Now here we go. И теперь. We're getting ready to go on the offensive now. Мы сейчас пойдем в наступление. Now what we're getting ready to do? Теперь что мы будем делать? Is we're getting ready to take the weapons of the enemy. Мы захватим оружие врагов. We're getting ready to break and destroy the weapons of the enemy. Мы сломаем оружие врагов. So instead of us going like this, поэтому вместо того, чтобы делать так, мы будем делать так. I think you're getting ready to get it. Я думаю, что вы готовы. Every weapon, всякое оружие, that has been used against you, которое было использовано против тебя. Every weapon, всякое оружие, that has been used against your family, которое было против твоей семьи. Every weapon, всякое оружие, that has been used against this church, которое использовалось против Every этой weapon, церкви. Всякое оружие, that has been used against this city, которое использовалось против Every этого weapon, города. Всякое оружие, that has been used against this nation, которое использовалось против tonight, этого народа. Сегодня. Right here, прямо здесь. Right now, прямо сейчас. Come on. Давайте. Pray.
One more prayer. Еще одну молитву, еще одну молитву. One more prayer. Еще одна молитва. Ask them, are they ready for one more prayer? Вы готовы совершить еще одну молитву? Some of you, this is the most exercise you've had in a month. Для кого-то это самая большая зарядка, которая за месяц у вас была. So walls came down. Итак, стены пали. Weapons are broken. Оружие разрушено. Stay with that. Оставайтесь на этом. Now every demonic assignment. Теперь всякое демоническое назначение. Every satanic strategy. Всякая сатанинская стратегия. That has been released against you. Которая была высвобождена против тебя. Your family. Твоей семьи. This church. Этой церкви. This city. Этого города. This nation. Этого народа. We're getting ready to put it under our feet. Мы положим это под наши ноги. He said he's given us the authority to tread upon serpents and scorpions. Он сказал, что он дал нам власть наступать на змей и скорпионов. And over all the power of the enemy. И на всякую вражью силу. Which means every satanic strategy. Что означает всякая дьявольская стратегия. Every demonic assignment. Всякое демоническое назначение. A snake and a scorpion. Змея, скорпион. We put it under our feet. Мы наступаем на это. We put it under our feet. Мы раздавливаем это. We put it under our feet. Мы давим это. Every satanic strategy. Всякую стратегию дьявола. Every demonic assignment. Всякое назначение бесовское. We put it under our feet. Мы наступаем на это. Ah, begin treading on the enemy right here. Начинай раздавливать врага. Сата. Every satanic strategy. Всякая стратегия дьявола. Every demonic assignment. Всякое предназначение врага. Against my life. Против моей жизни. Against my marriage. Против моего брака. Against my children. Против моих детей. Against my finances. Против моих финансов. Against my health. Против моего здоровья. I put it under my feet. Я наступаю на это. Every satanic strategy. Всякая сатанинская стратегия. Every demonic assignment. Всякое демоническое назначение. Against my church. Против моей церкви. Against my pastor. Против моего пастора. Against our promise. Против нашего обетования. I put it under my feet. Я наступаю на это. Every assignment against my pastor. Всякое назначение против моего пастора. Every strategy against my church. Всякая стратегия против моей церкви. I put it under my feet. Я наступаю на это. What the enemy meant for evil. Все, что враг планировал во зло. God will meet it for good. Бог обращает в добро. Every arrow released against my noonday. Every arrow released against my noonday. Всякая стрела, которая была вычеркнута против меня, я наступаю. Всякая сатанинская стратегия против этого города. Every demonic assignment against this nation. Всякое демоническое назначение против этого народа. Every plan for evil against this city. Всякий злой план против этого города. Every plan for destruction against this nation.
всякий план на разрушение этого народа. Whatever has been conceived in the womb of the enemy, все, что было зачато в чреве врага, against this city, против этого города, and against this nation, и против этого народа, we put it under our feet. Мы наступаем на это. It will not work. Это не сработает. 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 It will not work. Не сработает. It will not work. Это не сработает. It will not work. Это не сработает. It will not work. Это не сработает. Against this city. Против этого города. Against this nation. Против этого народа. Against this government. Против этого правительства. Это не сработает. Это не сработает. We trample on it now. Мы наступаем на это сейчас. With power, силой and authority, и властью. That's in the name of Jesus. В имени Иисуса. Someone shout Jesus. Кто-нибудь закричи Иисус. Shout Jesus. Закричи Иисус. Shout Jesus. Закричи Иисус. Shout Jesus. Кричи Иисус. Now let Judah give God a praise. Иуда, воздай Богу хвалу. Let Judah give God a praise. Иуда, воздай ему хвалу.
Аллилуйя! Латвия уже не станет прежней. После таких молитв духовная атмосфера в городе меняется. Вчера кричали «Велика Артемида Эфесская», а сегодня мы кричим «Иисус Господь». И если мы не будем, срывая свои голосовые связки, кричать «Иисус Господь», завтра здесь кто-нибудь «Аллах Акбар» кричать будет. И это будет позор. Это наша земля. Это наша территория. Мы тот народ, у которого Господь есть Бог. И пусть об этом знают все. Восстань, Господь, и рассеются все твои враги, и все ложные боги исчезнут с лица земли. Мы, как этот герой Шама, конечно, я не знаю, как насчет первого парня, это на одно копье 800, как мега-шашлык. Как у него получилось, не знаю, как-то нам... А вот последний парень, ну, спасибо, Джеффри, я тебя в таком состоянии не видал. Мы принимаем ваше помазание, принимаем ваше служение, принимаем пророческое слово, ритуальные танцы, крушение Иерихонских стен, сломаем все оружие дьявола, на всех змей и скорпионов наступим и прославим нашего великого Господа. Огромное спасибо, пастор Джеффри, спасибо, Никола. И давайте особенные аплодисменты подарим этой великолепной команде левитов. Огромное спасибо. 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 Ну вы даете, ребята. Сегодня было что-то особенное. Спасибо, Виктор. Хорошо, что пришел. Спасибо тебе за все твои инструменты. Прибамбасы, вам тоже спасибо. И вам всем спасибо. Нескольким людям вокруг себя скажи, это было круто. Даже если ты что-то не понимал, это вторично. Главное, что был Бог и совершал такую великую работу. Аллилуйя! Присаживайтесь. О, Дух Святой, спасибо тебе. Уважаемые друзья, на самом деле Бог возвращает нас к тому опыту. Помните спортивный манеж, когда мы, духовная брань у нас была практикой каждой конференции. Потом немножко расслабились, разбежались, чуть-чуть повзрослели, но как бы степеннее стали. А теперь, братья и сестры, возвращаться надо. На самом деле я в восторге был. Здорово. Но если в Америке вот такие вот сумасшедшие служители, которые еще не либерализованы до крайности, я думаю, что есть будущее. И так приятно, что это в одном духе. Вот есть дружба, которую люди строят, есть дружба, которую строит Бог. И вот эта дружба, которая у нас сложилась, это на самом деле от Бога. Посмотрите, это один и тот же дух. Это же пророческое помазание. Это так здорово. Поэтому пусть каждый из нас... Смотрите, эти служения не похожи одно на другое. Это вам не Изабелла, которая тихо-тихо говорила. И пророчествовала. Здесь шаманство такое. Здесь крушение Иерихонских стен. И все это на одной площадке в новом поколении. Слава Господу за эту многоразличную благодать Божью. Что здесь нет однообразия. Что здесь есть разнообразие. Вот в этом и есть красота настоящего апостольского движения. Я абсолютно убежден, друзья, что после таких молитв духовная атмосфера в городе меняется. Потому что Бог взирает на церковь свою. Совсем недавно был праздник в Лос-Анджелесе, который был посвящен 110-летию со дня излияния Святого Духа на Азуза-стрит. 100 тысяч человек собралось на стадион.
14 часов нон-стоп шла эта молитва под открытым небом. 4 раза дождь шел в течение этого времени. Никто не ушел. Я благодарю Бога, что из нового поколения была большая делегация. И они видели эту всю красоту. И вы знаете, там одна деноминация просила прощения у другой деноминации за скандалы и примирялись. Там что-то такое нереальное творилось. Служители одной конфессии, они говорили, мы чтим служителей других конфессий. Когда это происходит, Бог мира сокрушит сатану под нашими ногами. Не Бог войны, не Бог разногласий, а Бог мира. И я чувствую, что здесь вот такое небольшой был такой прообраз того, что там происходило. Мы латыши, мы же понимаем, что у нас все эксклюзивно. У нас здесь все по-своему, но все по-настоящему. Амен. Дев свет и Латвию. Аллилуйя. Давайте превратим вот эти вот, запомните этот логотип, и давайте превратим его в ежегодную добрую традицию, чтобы однажды такую же молитву провести в Кипцеле, чтобы это расширялось. С этим надо познакомиться, это надо вкусить. И я думаю, что это изменит историю Латвии. Кто-то думает, что все закончено, жатва. Огромное спасибо, пастор Джеффри. У нас будет великая жатва. Мы принимаем это все. Мы сражаемся за это. И на самом деле я счастлив. Я счастлив. Ой, не знаю даже, что еще говорить. Смотрите, завтра будет вот такой, ну не то, что прикол. Смотрите, завтра будет вот такой расклад. Пастор Джеффри будет проповедовать здесь. Его жена будет проповедовать, ну, пастор, кстати, ее зовут Никола. Вообще ничего, да? Поэтому пастор Никола, жена Джеффри, она будет проповедовать у моей жены, Ольги, в центре. То есть мы так просили, мы здесь. Ну, не то, что мальчишник, у нас вот ну, своя будет тема, а у Ольги будет проповедовать его супруга. То есть мы, давайте не будем расслабляться, потому что здесь пахать надо. Урожай требует пахоты. Пахать, пахать и пахать. И остальные все объявления, пожалуйста, сейчас Ольга расскажет. Я лично хочу всем вам выразить огромную благодарность. Бог свете, люблю каждого из вас. Вот такие служения, они нас сродняют, сближают и делают нас одной великой командой, которой принадлежит великая победа. Амен. Аллилуйя. Давайте еще поаплодируем нашему Господу за эти чудесные дни. Кто присутствовал в понедельник, вторник, среда здесь, Бог такую трапезу накрывал. И Он не заканчивает. Мы как входим в этот поток. И сегодняшняя молитва, это тоже такое подтверждение, потому что когда Бог прислал этого служителя, женщину, и это поистине пророк Божий. И была такая высвобождена атмосфера и пророческое слово. И много говорилось о жатве. И я скажу, что это так интересно, что именно сегодня звучало слово о жатве. И я для себя просто взяла. Потому что, правда, ну, я даже говорила сама, Господь, я ожидаю жатвы, да, и руки держу. Сейчас, знаете, с неба кирпич свалиться можете на голову, но не жатва. А жатва – это, правда, работа. Одно дело, что мы сеяли, поливали, там, защищали и прочее, но это реальная работа. Но это работа уже с силой Бога, понимаете, которая несложна. Вспахать было, удобрить, может быть, там беречь от засухи, прополка. Это такая нудная работа. А жатва – это радостная работа. Я хочу вас вдохновить, потому что это уже тот урожай, это то, о чем ты, написано, сеющий со слезами, будет пожинать с радостью. И я четко внутри настроена иметь жатву. Я прям вот сегодня для меня, спасибо, пастор Джеффри, сегодня для меня прям было это слово, как бы я и не собирался расслабляться, честно скажу, но и не думала так, чтобы напрягаться. Вот. Но я поняла, что Божья работа, она легка.
И когда мы проходили время вот это посева и, может быть, там многих вещей, то мы будем легко жать эту жатву. Я просто верю, и сверхъестественно ее будем пожинать. Потому что сила Бога будет с нами. А что?